Махмедовича и внучка репрессованной крымской татарки в 1944 году Михаил Ибрагим Нафука. Начнем мы с новостей. Сегодня Запорожье обстреляли, пострадали люди, есть погибшие люди. И опять же поднимается вопрос. девятиэтажные дома и не только девятиэтажные дома, какую же ж они загрозу, именно, да, угрозу представляли, как всегда, для россиян, которые воюют за гражданскими, которые убивают гражданских людей. Знаете, за четыре, 4... добрый вечер, Евгения, за четыре года полномасштабной войны, я все время в основном слышу этот лепет бандеры, фашисты, нацисты и так далее и тому подобное. А я вам хочу сказать, что нацисты именно те, которые пришли с оружием на мою, в мою страну, напали на мою Украину. Это первое. Второе, хочу обратиться к людям не только из Запорожья, но и по всей Украине, не оставляйте своих животных. Не бросайте их. Очень много роликов. Огромная благодарность волонтерам, которые рискуют своей жизнью, вывозят животных. Была недавно одна история, которая у меня бывала в Ютубе, я ревела вместе с волонтерами, когда ее смотрела. Значит, хозяйка дома частного уехала за границу, Оставила свою собаку переселенцам за коммунальной послугою. Переселенцы выехали, но перед тем, как они выехали, они собаку закрыли в доме. И собака почти три недели была одна в доме. Вы представляете, идут обстрелы, идут все, да, собака даже не может убежать. И благодаря волонтерам, которые перелазили через забор, просто случайно не услышали, когда собака шкребла ну, в окно, да, по подоконнику лапками. Ребят, это смотреть невозможно. Слезы просто градом. Это первое. Второе. Хочу обратиться к жителям именно Хартицкого района. Две недели назад в вашем районе была найдена хаски. Порода, это очень многим известно, сейчас покажу фотографию данной собачки. Значит, у нее была травмирована лапка. Значит, у нее была травмирована лапка. Обращаюсь. Может кто-то узнает? Пожалуйста. Вот такая красавица. Очень похожая. Поэтому, кто узнал? знает да допустим у соседей пропала значит есть три варианта первый первый вариант во время взрывов собака сбежала второй вариант собаку кинули оставили хотя навряд ли собака очень ухоженная второй вариант и третий вариант хозяина собаки забрали тцк а собаку оставили на улице ну давайте не исключать это тоже вариант не очень хочется конечно в это верить но Все может быть. Значит, у собачки была поранена лапка, и проблема была с зубом, да, зуб удалили. Значит, собачка была в ветеринарной клинике. Значит, на Витии три года очень ухоженная, то есть ее лилею или ее любили. Значит, сейчас она находится дома у Рустемовны. значит, мы тоже съездим в ветеринарку, а просто у собак может быть стоит чип. Знаете, как бывает чип, вот тут вот, сзади, и ветеринар на клинике есть у них вот этот сканер для чипов. Это мне сегодня подсказали. Значит, очень красивая и такая любвеобильная. Она уже... Мы с ней сегодня гуляли на улице. Добрый вечер, Григорий. Мы сегодня гуляли на улице. Она еще хромает на лапку. И сейчас мы пришли с улицы помели лапки, и она быстренько облюбовала диван вместе с моей дочечкой. Она ее быстро подвинула. Я сутки, я когда увидела объявление, да, я сутки с этой мыслью была, и все-таки решила ее забрать, потому что люди живут в частном секторе, да, и живет она нет, за ней заботились полностью все. Но если хозяин не найдется, соответственно, оставлю ее себе. Но все-таки, <coughs> когда мы сегодня гуляли на улице, значит, сейчас ее временно зовут Хаси. И она ищет, она ищет все-таки хозяина. Значит, со слов у людей, которых она была две недели, она сказать, чтобы она сильно ела, нет. Я думаю, что она скучает, что она действительно скучает. Она красотка, я вам хочу сказать. Хитрая и, и уже начинает играться. Ну, вы знаете, хозяин есть хозяин. Я все прекрасно понимаю, но еще раз говорю, что если хозяин не найдется, придется оставить ее себе. То есть в нашем полку будет... Э, Очень мощный какой-то пишет. В нашем полку будет не три девчонки. Это я дочечка и наша кошечка. А будет четыре девчонки. <связывая> и еще раз покажу, вот как она спит. Сейчас другое фото. Сейчас покажу ее ближе. Еще раз. Ребят, жители Хартицкого района, обращаюсь к вам. Две недели назад была найдена хаски, значит, на ведь ей три года. Может, кто-то из соседей знает. Может, из-за обстрелов она убежала. Там, в принципе, рядом у нас же село есть, да? Ну, все может быть, потому что это такая порода, которая сбегает. Скажу, что она не стерилизована, и поэтому они могут часто сбегать ну, я всю жизнь мечтала о собаке, да, я не хотела, понимаю, что сейчас война, особо не хотела ее заводить, но, в принципе, теперь мне можно не одного гавкать, а гавкать можно на пару, ну, это так, в <с> шутку. Перейдем к нашим новостям. Кто уже слышал, кто не слышал, Господи, я даже не буду отвечать на вот эти какие-то тупые вопросы. Значит, кто слышал, кто не слышал, что, что заявил Костенко, Костенко заявил, что после войны надо с людей, здравствуйте, Михаила, дякую назад. Надо с людей, значит, стягивать 2-3%. А зачем на, для наших весковых хлопцев? То есть за время войны ребята обкрадали. По сегодняшний день э, хлопцы військовых обкрадают. И вот эти деньги, которые они украли, они теперь решили снять с народа Украины. А помимо этих 2-3%, как сказал недавно какой-то депутат, не помню его фамилию, он сказал, что каждый украинец теперь должен 330 тысяч, только не понял, гривен или долларов, послышала эту информацию, напишите, пожалуйста, вот честно не помню. Ну, <laughs> сказать, что я в Ахере, это ничего не сказать. И, ребят, готовьтесь, что повышение тарифов будет. Кто не будет платить, будет жить на улице, я вас предупреждаю. Почему? Потому что даже если у тебя нет договора, да, а есть... Ты когда-то договор заключал 150 лет назад, и если ты заключал, это хорошо, если там прописан тариф там, на воду или на свет, да, или там на отопление. А если у тебя есть договор, и там ни хера не было прописано, то в связи с публичным договором, где они размещают у себя на сайты, и если ты по новым тарифам оплачиваешь коммунальные услуги, ты уже принял их публичную оферту. Да, это происходит именно так. Сказать, что Сто 100% лохи. И лохи, и лохи, и, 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 и лошары. Хоть обижайтесь на мои слова, хоть не обижайтесь. Понимаете? Это кобзец И вот недавно читала информацию, прокуроры, ну, я предполагаю, что это именно, наверное, были те прокуроры, у которых была инвалидность липовая, да, Значит, Одессит опубликовал адрес ТЦК, который и так есть в интернете, и получил за это реальный срок. Суд первой инстанции дал ему два года условно, но прокуратура не успокоилась и подала апелляцию. В итоге мужика посадили на пять лет. Слушайте, ну давайте не будем трендить, что вся информация есть в открытом доступе, есть она, и не надо мне ля-ля 3 рубля. А я вам хочу сказать, мы же мужик на что-то не согласился, но ну, нам же это в новостях не напишут, хер его знает, что там было в хвале суду то И мужик на что-то не согласился, ему решили дать реальный срок. Я считаю, что красава судья первой инстанции, я не знаю его фамилию, но Витания вам из Запорожья, который действительно дал два года условно, да, ну, чтобы человек э, ну, понял свою ошибку, да, там уже оступился, хер его знает. Но прокуратура не успокаивается. Вот так вот, ребята. И апелляционный суд, я не знаю, что там за судьи, да, э, которые все-таки решили мужика посадить на 5 лет. Сказать, что мы озверели? Да. Я хочу сказать, что мы озверели. Если кто помнит э, книгу Кота Леопольда, ну, есть такое там слово, ой, да, средство озверин. Вот я что-то хочу, вот в последнее время это, э, я так понимаю, что у нас не только власть это принимает озверин, но у нас уже принимают это. Народ Украины. Понимаете, Антон, понимаете, даже условно много за это. Я вам больше хочу сказать, что в открытом доступе, где есть все адреса военкоматов, и Гугл их сначала, их надо было убирать еще с 14 -го года, понимаете, с 14 -го года вообще чистит Google. Закрывает там адреса и так далее и тому подобное. А у нас же нахуй хрен под сегодняшний день. Все есть в открытом доступе. Смотрите. Значит, журналисты, когда снимают ТЦКшников и возле ТЦК, да, что-то их не садят. А почему? Потому что журналисты работают на кого? Правильно, не на народ Украины. Журналисты преподносят всегда информацию, ту, которая... которая, за которую им говорят, сверху снимают. А у нас людина выклала, когда происходит бусификация, насилие и так далее и тому подобное. Все, у нас за это сажают. Ну почему? Потому что ты не журналист. Потому что у тебя что? У тебя нет крыши. Ну, все мы прекрасно знаем, что такое крыша. Понимаете? Вот и все. Поэтому я хочу сказать, есть такое, да, вот, я когда-то следователю сказала, был бы человек, статья найдется, он говорит, так статья есть, и человек нашелся. Вот так, ребят. Вот, Диана, все правильно, что они никуда не переезжали. И почему-то апелляционный суд, апелляционный суд, Почему-то решил у цього, как правильно написали Михайла, у цього крипака зробити? Вот что то я вспоминаю, стихотворение Тараса Шевченко, да. Все прекрасно знают, какое стихотворение. И что-то оно было написано в 1800 каком-то году, точно не помню. И я вам хочу сказать даже. Через тысячу лет, она очень-очень актуально, как оказалось на сегодняшний день. <coughs> дальше. В Запорожье вместо денег на Запорожье электротранс потратили 40 миллионов. Потратили на телемарафон. Правильно. Мы же должны дальше зомбировать людей по телевизору, говорить, что у нас басификации нет. А у нас людей не бьют, не убивают, не так далее и тому подобное. У нас же должны старикам промывать мозги, что у нас задерживают, значит, опасных преступников, да. Ну, слушайте. Ну, поймали, да, там он украл там, у державы 100 миллионов, да, и пенсионеры Ай, класс! Ну, и дали ему заставу 20 миллионов, потом по сроку давности будут тянуть. И все бабки останутся где? Все бабки останутся у него в кармане. Понимаете? Ну, я надеюсь, все-таки я очень надеюсь, что надеюсь, что правосудие у нас начнет работать. Понимаете? Очень хочется. Очень хочется жить действительно в демократической в стране, чтобы была свобода слова. Но что-то от этой свободы слова в последнее время мы получаем кто баллончиком, кто, Я извиняюсь за французский, пиздюлей, кто еще что-то. Понимаете? И... А что у нас будет завтра? А хер его знает, что у нас будет завтра. Живем, если честно, живем сейчас одним днем, как на пороховой бочке. Вот и все. Э, Пане, э, и владе некакой демократии не будет. Ну, я не знаю. Я, как говорила, стараюсь, да, говорить, ну, соблюдать немножечко... Э, немножечко выражения словах, но иногда э, не могу себя сдержать. А почему не могу себя сдержать? А потому что я украинская татарочка, у меня горячая кровь. И когда я вижу насилие, несправедливость и убийство, я не могу молчать. Понимаете? Даже если убили пацана или мужика, да, вот который старше меня по возрасту, э, так как я Сама є мама він для мене як дитина. Чому? Тому що в нього теж є мати. Розумієте? і йдемо далі. Это я обращаюсь. менты, я завжди говорила, є мусора. От в даному випадку я обращаюсь к мусорам. Шавновне мусоря Мусаря та мусаравні. <хи> звертаюся не тільки я до вас, та, звертаюся до вас, це або е, цмену повноважним по правам чоловіка. Та до відома ми вам доносимо таку інформацію. Розповсюдження персональних даних під час проведення слідчих дій непримустиме. Я маю увазі не тільки слідчих дій, а я маю на увазі, що ви не маєте права надаватые персональные данные на ведь ТЦК. А еще я хочу сказать, теперь по поводу нас, я не просто подняла эту тему, значит у нас во время досудебного расследования Менты в городе Запорожье распространяли персональ, наши персональные данные, есть официально материал, который это подтверждает. Распространяли путем массової информации на своих офіційних сторінках, это в Ютубе, это и в Фейсбуке и так далее, и тому подобное. Далее, що там зазначено? Незалежно від особи, її публічності чи суспільного ставлення до неї, втручання в приватне життя та поширення персональних даних без законних. Поэтому я обязательно, обязательно воспользуюсь Дана інформація, я обов'язково звернусь до уповноваженого у справах людей, де зазначу, що особисто мої персональні дані та особисто моє приватне життя, не тільки моє життя, та й дочечки, дочки, мусорами було винесено, ще раз говорю, без, навіть без рішення суду, чиє я Ну, соответственно, по фабрикованному делу, ей я официально, ну, там, обвинувачена, чи ще еще, засуджена, чи еще, Понимаете? Они уже вынесли, они уже распространили, все, виновата, ты дым, и все, до свидания. И далее, значит, Наголошую, якщо сьогодні допускається порушення прав однієї людини, завтра під загрозою може опинитися кожен. Що таке ділається? Побудова правової держави неможлива без поваги до гідності людини, її приватності та принципу верховенства права. Саме за ці цінності Україна бореться і які відстоюють навіть в умовах повномасштабної війни. Тому я вам хочу сказати, шановні мусаря мусарята, я вас официально попереджаю. За то, что вы распослуживали мои персональные данные, персональные данные моей дитини, выбрали фото, размещивали мои фото и везде делали без преступница, понимаете? Поэтому я вам хочу сказать, что вы будете нести уголовную ответственность. Тем более, вы же сами распосюжили YouTube, Facebook, везде, везде, везде. И ходили, радовались, понимаете? Да, без взводы. Вот и все. Поэтому я воспользуюсь обязательно этой. Номер э, ⁇ вали э, к обзону ⁇ Тут вообще нет данных. Ну, вы не поняли, о чем я говорю, вам это не этот. Я украинская татарочка, напоминаю. Сегодня сильно я не буду с вами долго эфир проводить, потому что самочувствие у меня что-то вроде было полегче, опять накрывает полным ходом. Сделала себе чай травяной с медом, но что-то что, меня, что мне не очень помогает. А мне еще надо там немножечко контрольных сделать. Поэтому хочу сказать, что каждый должен нести ответственность. Да, вот как с нас хотят с нас хотят так начните вы с себя поэтому ребят берегите себя помогайте друг другу старайтесь не снимать там где находится тцк хотя сами журналисты снимают они только журналисты и несут никакой уголовной ответственности а хотят чтобы Наши э, тюрьмы по беспределу да, дополнялись. И нагадую: да, напоминаю, что 22 декабря на 13.00 состоится судебное заседание. Еще раз напомню: по сфабрикованному делу, частина 1, статья 114, примодел. Еще раз говорю: за то, что ты защищаешь людей, за то, что у тебя «демократическая сторона. За это на тебя фабрикуют уголовные дела. Ну, я думаю, что у нас есть все-таки судьи в Запорожье, в Украине. Я знаю, что они и по замежам Украины. Это, это я точно знаю. И обязательно, ребят, объединяйтесь, потому что без объединения, сами понимаете. Все, ребят, с вами была Анжела Рустемовна, внучка Джаваира Махмедовича и внучка репрессованной крымской татарки в 1944 году Михаила Ибрагимовна Фука. И обязательно Хартийской район, я сейчас выложу фото обязательно на страничке, на да, вот видео, пожалуйста. Отзовитесь, хозяин, хозяева собаки.